Legends 7.0. Он наконец-то вышел, и сегодня мы с вами на него посмотрим. Вы, наверное, видели уже много обзоров на эту версию, но кто вам рассказывал про Савитара, Годспида или, например, симбиота Человека-паука в этом моде? А это расскажу только я и только сегодня, поэтому оставайтесь до конца. Сегодня буду показывать героев, которые уже были в моих битвах модов, я решил с ними уже закончить, и поэтому сегодня мы посмотрим только на Человека-паука, Спидстеров и Железного Человека. И начинаем мы с Человека-паука и берем самый первый костюм, ну можно взять вообще любой, но я начну с костюма на PS4. Во-первых, у него изменили модель, она стала более похожей на игру, опять же ее уже в какой раз меняют, и у него появилась куча новых способностей, но сначала мы посмотрим на полет, на кнопку R. Я нажимаю на кнопку R, и вот паутина вылетает, но почему-то я все еще стою на этом месте и никуда не притягиваюсь, а потому что у нас изменили механику паутины, и теперь, чтобы лететь, нам нужно еще и нажимать на правую кнопку мыши, вот паутина пропала, теперь я кидаю и нажимаю на правую кнопку мыши, и теперь я уже лечу вперед. И также теперь мы кидаем паутину по очереди с правой руки и с левой, и так можно делать, например, вот такие вот какие-то захваты, вот такие, и лететь вот так вот вверх. Это тоже очень прикольно, мне нравится, что они это меняют, эту механику, хотя вроде бы она была идеальная, но они продолжают ее дорабатывать, и это очень круто. Стоп, а что это там в небе летит? Надо взять мой бинокль и посмотреть. А, так это же Wondershare Filmora 10, максимально простой, понятный, главное многофункциональный видеоредактор. Эффекты, музыка, переходы, вставки, все собрано и рассортировано в удобном меню. Можно даже 100-кратно ускорить видео, чтобы оно было быстрее флеша. Также в Filmora есть удобная функция записи экрана, настраивайте качество, выбираете нужное окно и начинаете запись. И никаких лишних программ устанавливать не надо. Получается, прямо сейчас я записываю Filmora с помощью Filmora, а потом еще и смонтирую это в Filmora. Ну разве не круто? А больше эффектов и переходов можно получить из пака в магазине эффектов Filmora. Например, с помощью Game Intro пака можно сделать себе крутое геймерское интро. Видео Game пак украсит ваше видео яркими и насыщенными элементами в стиле культовых игр. А Pixel Art блок пак идеально подойдет для видосов по Майнкрафту. Пиксельные переходы, футажи блоков идеально впишутся в любое видео. Но перед тем, как вставлять эти ништяки в видео, его сначала нужно правильно записать. Поэтому на сайте Filmora можно подробнее узнать об этом процессе. Не знаете, как записать Майнкрафт, Лигу Легенд или другую игру, все это можно найти на сайте. Так что если вас заинтересовал, то ссылку на Filmora и советы по записи я оставлю в описании. А теперь кое-что важное про способности. В общем, если вы играете на версии ниже 7.3 или 7.4, то когда вы будете использовать любые способности на любом костюме, вам напишет в чат, что вам нужно качаться. И вам нужно будет писать всякие команды, но это все очень муторно. И поэтому, чтобы этого вам не писало, то просто скачайте последнюю версию Legends. На момент записи этого видео это 7.11, так что качайте ее. Там фиксят очень много багов, которые, возможно, вас бесили, так что скачайте. А если все-таки не хотите качать, то напишите такую команду. Мы начинаем смотреть на новые способности. Я нажимаю на G, и теперь на G у нас появляется такая вот менюшка, где можно выбрать вид паутины, которым мы будем стрелять. И давайте начнем с первого, это самая обычная паутина. Я выбираю и теперь нажимаю на F. Вот, я стрельнул, получается, нанес я 5 урона и замотал нашего врага. Этого раньше тоже не было, такой вот паутинки, она не появлялась. Следующая паутинка, это, наверное, электрическая. Ну, урона у нее столько же, но был какой-то такой звук, типа... Короче, какое-то электричество, да. Следующая, это, наверное, граната. Давайте... Вот, смотрите, оп, и все, и он типа в паутинке. Вот это я не знаю, что, если честно, давайте попробуем. Ага, это ударная паутина, она, наверное, чуть сильнее, чем остальные. Следующее, это у нас, наверное, огненная паутина. Да, она поджигает. Какая-то зеленая паутина, давайте посмотрим, что это. Какой-то эффект она дает, наверное, все-таки отравление она дает. И последняя паутина, это паутина заморозка. Вот такая вот. Теперь у нас чел стал синий, но можно его вернуть. Ну что ж, такие вот виды паутины. И теперь, так как они все находятся всего лишь в 2 слотах, то теперь у нас добавилась куча новых ударов. Например, на V мы можем сделать такой вот удар. Вот такой вот удар мы делаем, и еще и в конце супергеройское приземление. Тоже очень круто. Теперь я нажимаю на X. Это вот такой вот удар ногой просто. Давайте я вам покажу вот так вот. Ну, такой просто удар ногой, и все. И теперь на H. Ага, это удар с подворотом таким вот. Как бы вам показать нормально? Ну вот, смотрите. Вот такой вот удар. И тоже 5 урона, кстати. А спецатака у него осталась такая же. Хорошо, на этого посмотрели, теперь берем костюм из Future Foundation, ему тоже чуть изменили модельку и добавили одну новую способность, это Stealth мод. Я нажимаю на H, и мой костюм из бело-черного стал черно-белым. Что ж, это очень круто, ну и вроде бы ничего он нам не дает, а просто меняет цвет костюма, я надеюсь. Теперь Паук 2099, у него обновили модельку, она стала очень крутая, если честно, это один из моих любимых пауков с комиксов. У него добавили когти, вот такие вот, и саму модельку сделали чуть более похожей на
на ту, что должно быть, в общем. Из нового у него добавилась вот такая вот паутина на G, он просто стреляет несколько раз. Потом на F он может ударить с отравлением. На H он может зумить вот так вот. И помните, раньше зум был намного сильнее, нас зумило прямо непонятно куда, очень далеко, и было даже некомфортно играть. А сейчас нормально. А также у него новая спецатака, мы нажимаем на Z, и спавнится такой вот наш клон, который с нами ходит и бьет все, что мы захотим. Ну как, он должен бить, но он почему-то этого не делает. И, кстати, я загуглил эту способность, и, в общем, этот паук бегает настолько быстро, что за ним спавнится такой след, который даже может бить врагов, которых надо. Ну, такой вот интересный факт, но тут он делает это ужасно, как бы это вообще не работает. А теперь у нас паук из Возвращения домой. Его чуть обновили, ему изменили интерфейс. Теперь он выглядит вот так. Мне нравится, как его сделали. А способности у него такие же, как у обычного паука. Что ж, вот тут у нас почему-то ничего нет. А знаете почему? Потому что один костюм из мода убрали. И, кстати, никто в обзорах этого почему-то не говорит. Видимо, они не уважают легенду, которую убрали. Ну, короче, это был костюм Сэма Рэйми, только его симбиотическая версия. Ее убрали. Это был черный костюм. Не знаю, связано ли его удаление с его цветом. Ладно, это шутка, извините. Но... Да, еще добавили такие чертежи, но про них поговорим, может быть, в другом видео, может, вообще не поговорим. Они просто для крафта. И все-таки, почему же убрали черный костюм? Официального подтверждения еще нету, но, как говорят многие люди, его убрали из-за того, что планируется обновление симбиотов, в котором вернут этот костюм и, скорее всего, еще добавят классического симбиотического паука. Ну, вы знаете, как он выглядит. И у нас уже есть скриншот его модельки, он вроде бы закрытый, с патреона моделлера этого мода, ну, можете посмотреть, я оставлю. В общем, да, он тут будет, и, возможно, это даже будет обновление 8.0, чего мы, конечно же, ждем. Что ж, осталось совсем немного, берем костюм Железного Паука. Ну, во-первых, теперь у него нет репульсоров, то есть они раньше были, можно было менять режим с паутины на репульсор, и летать как Железный Человек он, кстати, тоже теперь не может. А зато может, кстати, вот так летать, да, это я тоже не знал, тоже не было, теперь он может глайдить. И что ж, у него тоже есть новые способности, например, он может становиться невидимым, этого вроде бы раньше не было, вот так вот на H, он как Железный Человек, может быть наполовину невидимым, и еще ему добавили возможность трансформации. Для этого мы сначала должны, конечно же, выбрать кнопку, потому что у меня она убралась. Armor Key, мы ее ставим, например, на I. Теперь мы нажимаем на I, и мы становимся ранний Hero, но способности у нас остались от этого костюма, то есть даже есть его худ и способности, например, ну, мы можем сделать сальто. Да, то есть все будет работать, и паутина тоже будет. Но костюм у нас как бы скрыт, и типа мы такой скрытный чел, как бы никто не знает, что мы Человек-паук. А мы такие, опа, и паутину пускаем. Это прикольно. И теперь мы это убираем и нажимаем на B, а потом еще раз нажимаем на трансформ. Опа, и теперь у нас появляется костюм обычного паука, но способности от Железного Паука. То есть мы также можем нажать, например, на H, и будем полупрозрачным. Ничего необычного, но все равно приятно. Теперь у нас костюм из Войны Бесконечности. У него тоже убрали репульсоры, но зато ему добавили анимацию шлема. Нажимаю на I. Вот так вот это происходит. Очень прикольная анимация. Такие пиксели как бы выходят. Такие вот нанотехнологии. Все такое. Что ж, мы закончили со старыми костюмами, которые были в моде, а теперь переходим к новым, которые находятся за этой стеной. Ой-ой-ой, тихо-тихо-тихо. Но перед этим еще важное обновление в Legends. В общем, если мы стоим за стеной и как бы не должны видеть стенды, то они рендериться не будут. И сделано это, чтобы меньше лагало, потому что стенды реально очень лагают. Но вот так вот это сделано, например, вот, да. Ну, короче, такие костюмы. И теперь захожу сюда, и вон те костюмы за стеной у меня пропали. Оп. Ну что ж, новые костюмы. Первый — это костюм из фильма «Вдали от дома». Берем, у него такой вот интерфейс прикольненький. И способности что? Он может, конечно же, глайдить. Вот, да, он может глайдить. А способности у него такие же, как у всех пауков. И все такой вот костюм, он может снимать маску также, ну, ничего необычного. Второй новый костюм уже интересней, это новая версия Паука 2099. Берем, у него уже есть новые способности, например, да, он, конечно же, может летать вот так вот, у него появляются крылья, и сам он летает как Железный Человек. И смотрите внимательно, нажимаю, теперь проходит время, и только через время она как бы активировалась. Это тоже круто сделано, тут много таких новых способностей, которые активируются не сразу, как вы нажали на кнопку, то есть если как-то назвать. Короче, ощущение живности, знаете, что вы как бы реально это нажимаете, что-то там крутится, и потом уже, вот через время, вылетает эта бомбочка в виде значка Человека-паука. Еще у него есть инфракрасное зрение. Да, вот мы видим всех мобов через... Ой-ой-ой-ой, это... Optifine тут шалит. Ладно, это можно выключить. И спецатака у него такая же, как и у прошлого Паука 2099. Вот такой вот дикой спавнится, ну и ходит за нами. Только ничего не делает, он реально тупой. О нет, пожары, кажется, я записываю части видео не по порядку. Но неважно, потому что мы смотрим на обновление Флэша. И, во-первых, у нас обновили костюм Кид Флэшу из сериала. Он стал более крутым. Модель реально хорошая, то есть она была ужасная, если вы помните, то она была реально никакая. А когда добавили звуки у бега, то есть когда мы бежим, теперь есть звук от молний. Это тоже круто сделано. И, кстати, у каждого спидстера он уникальный. Это тоже круто. Например, вот у Зума, давайте проверим.
он явно другой и такой же, как в сериале. И с этими звуками связана очень интересная история, связанная с Савитаром, Годспидом и XS в этом моде. В общем, файлы их бега я заметил в файлах мода. Я хотел заменить звук у паучьего чутья, потому что когда я ставил камеру вот так, то он как бы появлялся, поэтому я хотел его заменить. И сначала я заметил только звуки Савитара, потому что Spider Sense и Савитара, они начинаются с одной буквы, и они были рядом. В общем, я офигел, там реально написано Савитар Take Off, то есть как бы, ну, его звук молнии. А потом я опустился чуть ниже и увидел там Годспида, я такой, вау, Годспид Савитара. А потом уже через несколько часов я спустился еще ниже и увидел там звуки XS. И что это может значить? Это может значить только то, что они будут в моде. Этого никто не ожидал. Ну, конечно, мы уже слышали, что все герои будут в моде, но это займет очень много времени. Но раз звуки уже добавили, то значит, что и костюмы добавят тоже в скором времени. Ну, такая вот информация. Кстати, эксклюзив, никто этого не говорил, поэтому ставьте за это лайк. За такую вот крутую информацию. Видимо, вот почему нельзя было тот аддон, кстати, выпускать. Да, его запретили, я же говорил, наверное. Также добавили новый костюм Уолли Веста комиксов, да, и способности у него вроде бы такие же. Какой-то у него электробласт. Нажимаю. Ага, он молнию пускает. Вау, посмотрите, как, кстати, как прикольно. И, кстати, у нас же обновили рендер молний. Теперь они стали более крутыми. Вы, наверное, помните, я показывал молнии в сравнении флешей. И раньше они были намного хуже, но теперь их исправили. И теперь они вот такие крутые, но больше лагают. Ну, у меня хороший компьютер относительно, поэтому не так уж и лагает. Барри Аллен, тот самый, ваш любимый. Когда еще забыл сказать, что теперь, чтобы бежать по стенам, нужно просто подойти к стене и зажать пробел. А может, нужно быть быстрее? О, да, нужно быть на 30-й скорости хотя бы. Ну, короче, да, так вот это работает. Это тоже круто, плюс один слот на способности. Ну и теперь новая способность, во-первых, это Vortex Trap. Я нажимаю на G и делаю такую вот ловушку из молний. И тем самым бью врагов, правда, я не попал ни по одному своему врагу. А что с ними? Чего они так лагают? Ну, короче, давайте G. Окей, это худшая способность. Ну ладно, могу я в них кинуть молнию, кстати. О, я убил сразу всех. Кстати, эти звуки молнии чуть бесят, они все-таки постоянно играют. Все-таки этого не было в других модах, поэтому это может быть непривычно. Ну что ж, теперь самая интересная способность. Нажимаем на X. Speed Level 30. Понял? Теперь я нажимаю на X. Вот так я кружусь и спавню портал. Вот такой вот портал, и захожу в него. И это был портал в Speed Force, то есть я спавню такую вот брешь. Очень прикольная, кстати, у нее моделька. Давайте сейчас еще раз так сделаю. Опа. И я вернулся из Speed Force, видимо, мы там на время все-таки оказываемся. Понятно, понятно, этого я не знал. Что ж, теперь смотрим на Джей Гаррика. У него одна новая способность, мы его берем. У него все та же ужасная модель, ее давно пора обновить. И надеюсь, это сделают уже в следующей версии. Во-первых, на Z этого я не видел, давайте... Что? И способность называется невидимые вибрации, но, видимо, мы просто можем быть невидимым. И еще одна способность на X — это Helmet Pulse. Она очень прикольная, я, наверное, даже включу камеру, сейчас я ее поставлю, знаете как? И теперь я нажимаю на X. И я беру свой шлем и начинаю делать такие вибрации с помощью него, и тем самым я наношу урон своему врагу. И такая вот прикольная способность, то есть мы даже снимаем шлем, это прикольно выглядит. Кстати, опа-на, баг. Ребята, внимание, баг. Смотрите, вот у меня сейчас на шлеме у меня желтые уши такие, да, вы видите их? Теперь я нажимаю на X. А уши-то становятся вот такими вот из бронзы. А это, кажется, у нас уши от этого костюма Джей Гаррика. Давайте проверим. Да, друзья, это баг. Придется репортить, придется репортить. А теперь смотрим на Зума. Берем его костюм. Из новых способностей у него только временной реликт. И я нажимаю на X. Speed Level должен быть. Понял. Хорошо, давайте тогда разгонимся. И теперь я могу нажать на X. Эй, ну... теперь надо ждать, пока она восстановится. Да, хороший мод, кстати. Если способность не сработала, то она все равно перезаряжается. Не знаю, баг это или нет, но не очень. Итак, я нажимаю X. И спавнится брешь, а из нее выходит мой, получается, братан. И, в общем, он мой друг, и он за меня будет также бить мобов. Например, этого Пигмана Кипера. Это новый моб. А ну-ка. Вау, вот так он его бьет, прям очень жестко. И смотрите, он справляется. Так, вызываем нового. Опа! Повезло, вышел чел. Ребята, 1% шанс, что он выйдет. Мне очень повезло на обзоре именно, блин, это неожиданно. И, короче, да, это призрак времени, и если он меня убьет, то вроде бы я стану черным флешем. Или там есть именно шанс на черного флеша, просто я не помню. Я стрелял обзор у Пуча, я попадаю в Speed Force. Но я пострелил обзор Пуча, и, короче, да, там шанс 1% именно стать черным флешем. А вот на этого чела, чтобы он появился, наверное, чуть побольше. Но все равно мне очень повезло. А, кстати, костюм черного флеша нельзя поставить на стенд, потому что он может быть только один в мире. То есть, если вы его снимете, то он сразу пропадет. Забыл еще про одну способность у обратного флеша. В общем, нажимаю на G. Так, я заряжаюсь.
и бью его молнией. Такая вот перчатка, это взято из сериала, из какого-то там сезона Флэша, я уже не помню. Но я, кстати, смотрю Флэша, я реально человек больной. Но все-таки это было в сериале. Я, наверное, вам все-таки вставлю видео. Ну, сериал, конечно, стал такой себе. Ну да, еще они наконец добавили способ получения силы спидфорса с помощью такой вот машины, я ее уже показывал. А поподробнее, может, покажу как-то в другом видео про способности, если вы, конечно, захотите. Опа, такое вот обновление спидстеров, добавили всего один костюм и обновили старые, и еще Савитара, и Godspeed, XS, это вы все помните, надеюсь, лайк поставили, а мы переходим к Железному Человеку. И начинаем мы с Марк 1, во-первых, у него новая модель, она просто божественная, ее сделал Китса, очень крутой моделлер. Сзади у него какие-то бумажки, посмотрите, тут какая-то бомба вообще у него, вентиляторы, всякие провода, все очень круто. И давайте мы его наденем. Вот такой вот челик. И, во-первых, можем открыть маску на Ай. Вот так вот она открывается, и теперь мы такой вот как бы ранний херо, можете видеть, кто я. Но что по способностям? Вроде бы у него все почти то же самое, то есть есть у него вот такие вот его пушки, огненные, конечно же. Еще мы теперь не можем летать, то есть вот я нажимаю на пробел, но ничего не происходит. И для этого нужно нажать на X и включить наши бустеры. Вот я начинаю лететь, но я не могу остановиться, то есть я лечу просто вверх, и я ничего не могу с этим поделать. А потом через время я просто упаду. Ну то есть да, это логично, костюм все-таки не такой уж и проработанный, он сделан из подручных материалов, поэтому так и летает. А чтобы посмотреть на следующие способности, нам нужен какой-то моб, и пускай это будет Хаск. И да, мы находимся на версии 1.7.10, но в этот мод добавили хасков, стреев и еще куча всего из новых версий. Но об этом как-то в другом видео, если хотите такое видео, то пишите в комменты. Итак, новая способность, я нажимаю на H, и теперь бью Хаска. Он вот так вот отлетает, я поднял руки, его очень сильно откинул. Ну и все, эта способность называется ТОС, что переводится, что как-то переводится, ну, да. Мы, конечно же, можем выстрелить из реактора, а так вроде бы все, это все его способности. Ну все, Марк 1 ставим на место, и теперь посмотрим на способности у остальных костюмов. Я поставил тут Марк 5, но вообще можно было взять любой костюм, я взял именно его, потому что он, ну, прикольный. Ну, во-первых, чуть изменили интерфейс, когда мы наводим на моба или на что-то, в общем, что движется, то появляется какой-то кружок, и рядом с ним вся информация об этом объекте. Это круто выглядит, хорошо, что это переработали. А теперь моя любимая новая способность. Нажимаю на X, и мы вот так вот отлетаем. Это можно использовать, чтобы увернуться или просто куда-то подлететь. Это очень прикольно. Ну реально, этого не хватало, теперь это есть, и это очень круто. Еще одна прикольная способность расположилась на кнопке H. Мы на нее нажимаем, мы так подлетаем и опускаемся уже с прикольной анимацией и делаем взрыв. Анимация это очень круто, очень рад, что они их используют именно в способностях. Раньше можно было только через команду. И на этом, в принципе, все. А теперь мы смотрим на новый костюм. Это у нас Воитель. Его первый Марк из второго Железного Человека вроде бы. Во-первых, у него зеленый интерфейс, что прикольно. А теперь нажимаю на способность. Но они не работают, потому что костюм платный, доступен только для платных подписчиков мода. Кем я не являюсь, это стоит $5 в месяц. Нет, не подходит мне такая цена, поэтому я его показывать не буду. У него вообще не очень способности, такие же, как у Железного Человека, но только добавляется еще одна на этот миниган, и еще спецатака, у него просто большой взрыв. За $5, конечно, вообще не очень, но ждем, пока он станет бесплатным, это будет через пару месяцев. А пока что на этом все. Мы посмотрели на все, что хотел вам сегодня показать. Пишите, что еще вам показать. Тут есть и новые способности, новый способ получения, там у Флэша, у Человека-паука. Потом, конечно же, новые мобы и новый ад. Да, тут изменили ад, я в него еще, кстати, не заходил. Хочу сделать это на видео, поэтому пишите, что, в общем, хотите. Обзор получился очень длинный, поэтому, если вы досмотрели до этого момента, то напишите в комментарии. Шрек очень крутой, жду его в Ледженсе. Вот такой вот комментарий для крутых пацанов. Все, ставьте лайки, подписывайтесь на канал и делитесь видео со своими друзьями. Мы с вами еще увидимся. Блин, уже лето началось, мы с вами будем очень часто видеться, я надеюсь. Поэтому все, всем удачи, всем пока, друзья. Пока-пока.